Добрый день! Как и обещала я в предыдущем нашем выпуске, мы будем говорить об энергетических центрах у человека и взаимодействии между мужчиной и женщиной. Итак, самый первый и самый базовый центр, который также называют чакра Муланхара. Этот центр он отвечает за безопасность и за выживание. И что характерно, этот центр у мужчины и у женщины работает по-разному. У женщины он пустой, а у мужчины он наполненный. Из этого следует, что именно мужчина отвечает за безопасность и выживание в паре. Итак, если вы понимаете, то именно на самых базовых уровнях мужчине нужно брать на себя ответственность за выживание, за то, чтобы нести безопасность и за себя, и за свою женщину, и за свою семью. То есть именно мужчина несет ответственность за то, чтобы обеспечивать свою семью, обеспечивать себя, свою женщину и своих детей. Это именно мужская функция, и то, как он подходит к этому, как он понимает это и насколько он э, принимает эту функцию, в принципе зависит и все дальнейшее развитие в паре. Что характерно для женщины на самом базовом уровне? Проблема очень очень многих женщин в том, что они не умеют принимать. Действительно, самая важная функция на самом нижнем уровне у женщины — уметь принимать от мужчины защиту. А это значит полностью довериться. Это значит увидеть мужчине защитника, увидеть мужчине сильное мужское начало и понять, отдать ему функцию то, чтобы он полностью заботился о семье и о ней. Очень многие женщины, к сожалению, не могут этого принять и сами пытаются защищать себя и реализовываться, что характерно потом это приносит проблемы и ее женственности, и его мужскому началу. Основная проблема на самом первом уровне, если э, сразу пара строит отношения не по гармонии, то есть женщина, например, несет мужские функции, а мужчина начинает проявлять пассивность, то дальше, во-первых, это очень трудно исправить и полностью по всем аналитическим уровням пойдет сбой. Соответственно, мужчина практически не будет реализован как мужчина, а женщина не будет э, выполнять женские функции. И там будут очень серьезные проблемы и по здоровью, и по деньгам, и вообще в взаимоотношениях. В моей практике очень часто обращаются пары, которые на самом базовом уровне построили свои отношения неправильно. Если мужчина начинает занимать пассивную роль и полностью отдает женщине обеспечение семьи, он становится автоматически альфонсом, что самое интересное, он становится просто несчастным человеком. Как бы удобно и комфортно это не было для мужчины, впоследствии он, он либо спивается, либо начинает унижать свою женщину, потому что ему надо как-то реализовать себя, либо начинает просто деградировать как личность. Что характерно для женщины, если она берет на базовых уровнях функции мужчины? Она становится просто Просто мужиком. Соответственно, дальше у нее э, перекрывается чакра удовольствия, у нее перекрывается со временем здоровье, а впоследствии ей очень тяжело э, нормально построить личную жизнь. Итак. Давайте подведем резюме. На базовом уровне для женщины очень важно научиться принимать от мужчины защиту, принимать в нем мужчину и полностью ему довериться. А для мужчины очень важно взять на себя ответственность за обеспечение семьи, за свои поступки и за то, чтобы обеспечить безопасностью свою женщину и свою семью. И тогда пара будет в гармонии, и они могут повышать свой энергетический уровень и нарабатывать изобилие и плодородие в семье. На этом спасибо, до следующих встреч.